критически важно разобраться в аускультации сердца при митральном стенозе. Мы выслушиваем первое, на верхушке сердца, 3 основных симптома аускультативных. Это громкий первый тон. Почему? Потому что в левом предсердии высокое давление, там задерживается кровь, из-за того, что стеноз, она не может пойти в левый желудочек. А выслушивается первый тон в тот момент, когда закрывается митральный и трикуспидальный клапан. А митральному клапану, чтобы закрыться, в левом желудочке должно быть давление больше, чем в левом предсердии. И мы видим, что в патологии в левом предсердии 25, допустим, давление, а в норме 10. Соответственно, чтобы желудочек набрал это нужное давление, происходит больше времени, и, соответственно, с большей силой клапан будет закрываться. Поэтому будем слышать усиление первого тона. Второе место занимает мезодиастолический шум с пресистолическим усилением, который также выслушивается на верхушке сердца. То есть мы видим ОС2, это Opening Snap 2, это тон, щелчок, открытие митрального клапана. В норме выслушиваем только тоны как закрытие. То есть понятие тон открытия в норме не существует. То есть Opening Snap, тон открытия митрального клапана, он патологический. И после этого патологического тона открытия мы выслушиваем убывающий мезодиастолический шум. Почему он называется мезодиастолический? Потому что он идет в середину диастолы. То есть между 2 и 1 период называется диастола, между вторым и первым тоном. Он как раз таки ровно в середине. Также может выслушиваться пресистолический шум, нарастающий, который идет ближе к систоле. То есть почему возникает мезодиастолический шум? После тона открытия клапана митрального, из-за того, что кровь движется через суженное отверстие, в результате повышения градиента давления в левом предсердии и левом желудочке возникает этот диастолический шум. Ну и первое место занимает щелчок открытия митрального клапана, то есть про который мы уже сказали, Opening Snap. Возникает он после закрытия аортального клапана. То есть мы помним то, что в норме митральный клапан открывается не сразу же, как только закрывается аортальный клапан. То есть должно пройти время, чтобы левый желудочек набрал давление, чтобы оно превосходило левое предсердие. Соответственно, закрылся аортальный клапан, снижается давление в левом желудочке, чтобы в левом предсердии стало больше давления, и возникает открытие митрального клапана. А именно вот этот щелчок, который выслушивается, он возникает в результате резкого прогиба сращенных по краям створок в направлении желудочка, в момент, когда давление в желудочке становится ниже, чем в предсердии. То есть в норме мы не слышим его, потому что створки открываются бесшумно. А из-за того, что они сращены, они стенозированы, они как раз-таки дают этот щелчок своеобразный. С течением времени, очень важно, он может перестать выслушиваться